Также Тарас сказал в своем интервью, я уже поза, поза той оценки, которую вы дали, как бы, мне хочется его разложить в любом случае. Он сказал о том, что мобилизация, вот тот процесс мобилизации, который есть, значит, никто не хочет этим заниматься, он токсичный, и можно было бы его поменять, но как бы никто просто не хочет этим заниматься. Это сильно резонировало с, мы, нашим, с вашим интервью мне, как бы относительно мобилизационных процессов, когда вы прямо говорили о том, что, ну, получается, что та касса, которую сегодня теневым образом сам процесс ТЦК генерирует в страновом процессе, в национальном масштабе, это касса, с которой питаются в том числе руководящие представители военно-политического руководства Украины. И получается, что причина же совершенно в другом. Причина в том, что ТЦК в таком виде, в котором оно есть, не реформируется именно поэтому, потому что есть вот это... Ну, конечно, огромные, огромные деньги, да. которых даже из бюджета не украдешь. Вот. Тут вообще черная касса все. Да. Поэтому никто этого не то, что курицу, это динозавры несущие какие-то бриллиантовые яйца и, и чему тут, естественно, лицемерит, потому что он прекрасно понимает, что происходит. Никто там не хочет браться. Ну, почему не хочет браться? Убьют нахрен. За такие деньги убьют нахрен если кто-то попытается реально создать угрозу этому бизнесу. Причем бенефициаров у этого бизнеса не два, не пять, а десятки тысяч. То есть в это грязное дело замазано десятки тысяч людей. и врачей, и СБУшников в первую очередь, вот тут разведчиков точнее. И еще там не буду перечислять, я надеюсь, трибунал разберется. Потому что если это останется безнаказанно, то я вообще знать не хочу в эту страну.